Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна, а також Чорноморську телерадіокомпанію у студії Костянтин Крупський. Попереду у нас новий рік. Це не тільки свято, але це і велике навантаження на організм, адже на столі з'являється кілограми їжі, які потім зберігаються у холодильнику ще днів сім. Як не втратити форму і як не втратити здоров'я? Про це будемо говорити з Оксаною Івановою, лікар-доктор гастроентеролог. Добрий день. Добрий, день. добрий день. Нам вроде бы с одной стороны хочется и покушать, да и гостей как-то принять, и лицом в салат не ударить, в грязь все же поставить, и тут вот и вот такой салат, и вот такой вот и с курочкой, и с индейкой, и все, все, все. Но хочется и как-то и фигуру сберегти, сберечь. Как все-таки вот так вот золотую середину найти за столом новогодним? Ну на сегодняшний день это вообще самая большая проблема, золотая середина, потому как говорить о том, что во всем нужна умеренность, можно бесконечно, и зачастую это не чаще даже всего это не соблюдается. То есть можно съесть всего понемножечку, да, э -э и чувствовать себя очень хорошо, но это понемножечку, если повторить несколько раз, то явно на утро будет нехорошо. <ęg> а, Вообще-то мы, получается, едим на ночь же, да, мы же едим ночью, там, начиная с 11 часов вечера и где-то заканчиваем, ну, кто как сможет. То есть где-то около двух часов вот, вот так насытились уже. Насколько вообще вредно вот, есть на ночь? Даже в обычные будние дни мы рекомендуем не ужинать менее чем за 2 часа до сна. Потому что ночью организм должен отдыхать. Когда идет нагрузка на пищеварение в течение вечернего времени, тем более ночного времени, это совершенно не физиологично. То есть во время сна да, у нас, как правило, спит большая часть наших органов и систем, входит в полуспящий режим. Естественно замедляются все процессы, процессы пищеварения в том числе, уменьшается количество выработки желудочного сока, желчи, то есть перистальтика кишечника тоже замедляется. И мы же в праздники не съедим там, да, допустим, бутерброд и чай, что уже как бы чревато в принципе на ночь это все равно нагрузка. А идет огромное количество пищи, то есть эта нагрузка в разы увеличивается, соответственно, ухудшается состояние на следующий день. Но если мы, допустим, сели за стол там около 10 часов вечера, закончили прием пищи в 2 часа ночи, мы можем 2 часа не поспать. Это будет 4 часа утра, мы вроде бы покушали за 2 часа до сна, а потом в 4 часа утра лечь, поспать, кое-как проснуться там к 12 и снова, в общем-то, начать. Да, и дать то, что мы не доели да. в 10 часов вечера. Если мы говорим о том, что что из-за стола мы встали, пошли играть в снежки, кататься на санках, вести активно как-то, в общем-то, проводить активно эти праздничные ночи, это один вопрос. Не стоит забывать, что зачастую это сдобрено все еще хорошей порцией алкоголя, что дополнительный стресс приносит. То есть все-таки вот за два часа до сна есть, кушать вы не рекомендуете? Нет, мы не рекомендуем. А, есть какой-то самый распространенный, ну, допустим, салат оливье или там шуба, вот новогоднее блюдо, которое, ну, очень на самом деле влияет на наш организм, на наш желудок, и там на желудочно-кишечный тракт и так далее. Но мы его любим и не можем просто от этого никак отказаться уже лет 80. Ну. Традиция – это дело, конечно, хорошее, но в новогоднюю ночь не всегда это хорошо. Дело в том, что заправки, как правило, этих салатов – это майонез. Он вреден в любом количестве, если это не тот майонез, который делают хозяйки сами, если это покупной. Очень много разговоров всегда на эту тему, но диетологи, гастроэнтерологи чаще приходят к мысли о том, что этот продукт не полезен. А с учетом того, что, как, как правило, все салаты, которые нам традиции, традициями переходят из года в год, они издабриваются хорошей порцией майонеза, то это очень тяжело. Плюс жирное мясо, горячие, в общем-то, мясные продукты с холодными салатами, то есть здесь комбинация еще температурных разниц идет дополнительный стресс. Uh -huh. а, а если я сделал майонез собственными руками, ну хорошо, не я это я уже там явно преувеличил, uh -huh. а жена там моя, то тогда можно заправлять салат Оливье вот домашним таким? Мы ну, скажем так, это будет гораздо полезнее, гораздо легче. Uh -huh. а, дополнительный вариант сметану мы можем заменить, чтобы как-то вот это все? Как правило, да, так и рекомендую. А вот сочетание в майонезе там зеленый горошек, колбаса что там вареное яйцо, да, там, там картошка, что там еще есть, оно вообще вот, оно, это взаимо как бы, ну, сочетаемые продукты? В принципе, это сочетаемые продукты. Все зависит от объема, от размера тарелки, на которые эти сочетаемые продукты укладываются. Ну, если думать о настоящем рецепте, салата оливье, да, там совсем не было вареной колбасы. Там было мясо перепилов, uh -huh. поэтому было немножечко по-другому и более полезно. А, хорошо, на ваш взгляд, тогда как вот все-таки сесть так за праздничный стол, чтобы не навредить, что что нужно делать? А, мы начинаем там встречать новый год в 12. А, традиционно шампанское и какой-то легенький салатик и все? Ну, для того, чтобы не создавать дополнительную нагрузку в ночное время, мы должны не забывать, что у нас до этого есть еще день. И между плитой и столом праздничным, когда накрываем, все равно нужно найти 5-10 минут, чтобы принять полноценный завтрак, чтобы пообедать, чтобы часов в 6-7 перекусить. И тогда организм не испытывает такое чувство голода. И, естественно, уже вечерний прием пищи, который начинается у нас в 10 в 11 в новогодний праздник, mm -hmm. он не будет э, таким агрессивным, то есть не будет настолько много всего-всего-всего, э, чтобы потом не вставать из-за стола, выползать. А продукты после новогодней ночи, ну, то есть, их делается, э, или делалось раньше, такое количество, что их можно было есть еще и наверное, до Рождества. Вот когда уже продукт, он не пригоден для употребления, тот же там салат Оливье, если даже мы не заправили его майонезом, а он просто вот покрошенный и стоит вот в небольшой такой миске, в небольшом таком холодильнике, сколько он может так простоять? Ну все индивидуально в зависимости от качества продуктов, да, от свежести тех продуктов, с которых мы делали. Обычно хозяйки у нас очень четко определяют, можно это есть или нет, просто подняв крышку кастрюли. Mm -hmm. Все. Да. Хорошо. Какая-нибудь полезная еда, которую вы рекомендуете обязательно съесть, допустим, перед новогодним столом, что нейтрализует какой-нибудь такой вред, который мы нанесем за новогодним столом? Mm -hmm. Но это, возвращаемся к вечернему приему пищи, да, перед самым главным уже столом. Рекомендовано, в общем-то, уделить внимание таким продуктам, как хлеб с маслом. Это все элементарно, но за счет того, что поступают углеводы, хлебушек, за счет того, что поступают жиры, всасывание алкоголя, которое все равно так или иначе грядет, будет медленнее. То есть позже наступает состояние алкогольного опьянения да? Если, значит, и позже получается… неправильно, не позже. Позже наступает состояние алкогольного опьянения, и э, так как алкоголь стимулирует аппетит, да, у нас будет меньше, в общем-то, так тяга съесть всего побольше. <б Harriet> То есть к себе нужно поближе поставить не салат Оливье, не холодец и не шубу, а хлеб с маслом. <с <Cube> да активированный уголь нам чем-то может помочь если мы вот купим несколько упаковок для того чтобы как-то это все нейтрализовать но что-то там абсорбирует там на себя там то есть вот есть такие всякие умные такие мысли по поводу этого ну, угля классически активированный уголь из за расчета на взрослого человека в сутки нужно принять 80 таблеток то есть тогда он действительно будет работать. Поэтому есть сейчас прекрасные альтернативы других препаратов, и употреблять их нужно после до они не имеют никакого значения. Угу. А часто ли люди потом после новогодней ночи обращаются с болями, то вот в желудке, то ли вот что там там что-то вот случилось? Настолько ли влияет действительно новогодний стол, как вот мы сейчас здесь об этом говорим, что и так вот тяжело, и вот нагрузка такая на организм, и плюс еще алкоголь, и еще первого числа нужно обязательно как-то там же встретить самый самый уже новый год. Действительно ли люди так вот ну, чувствуют себя? неважно первого числа. Существовало раньше понятие сезонности заболеваний у гастроэнтерологов. Это, как правило, было весна и осень. К нам обращались пациенты с связанной болезнью с обострениями. Ну вот, действительно, весна-осень было как-то больше людей, страдающих заболеваниями органов пищеварения. Сейчас определяется совершенно другой порядок. Это Новый год, Пасха и летние отпуска. Поэтому действительно после новогодних праздников, после Рождества мы имеем достаточно много обращений. А вы бы советовали делать какие-то разгрузочные дни, допустим? Ну хорошо, ладно, вот все там сорвались 31, -го, 1, -го, 2, -го, 3, -го, ну хорошо, 4 еще. Вот, дорвались уже. А потом, вот, вот как разгрузить организм и помочь ему как-то все-таки восстановиться, быть таким же свежим, как 30 декабря до? Uh -huh. По разгрузочным дням однозначно советуем даже без праздничных дней, естественно. Говорить о том, что они необходимы после новогодних праздников, нужно со стопроцентной уверенностью. Поэтому как заканчиваются уже все мероприятия, как, когда становится понятно, что эти салаты в холодильнике уже есть нельзя. Приходим к разгрузочным дням. Разгрузочные дни бывают около 5-7 видов, которые наиболее популярны. Но, наиболее, но те разгрузочные дни, которые переносятся достаточно неплохо, это кефирный, яблочный, либо кефирно-яблочный. То есть на день идет литр-полтора кефира килограмм яблок. Вот в, таком, в таких пропорциях мы в течение дня употребляем это все. Как правило, проводятся не два раза в неделю. Только кефир и только яблоки и все. Да. Литр кефира, килограмм яблок. И килограмм яблок. А у меня не будет расстройства, я имею в виду неморального от того что я не получил там чего-то большего от кефира от яблок ну, а вот какой-то если вот, организм здоров не будет не будет расстройств. хорошо а какой есть еще разгрузочный день вот чтобы вот кефир ну допустим мне как-то вот ну, не, не яблок вот а, за яблоки ничего не могу сказать а вот кефир как-то но можно проводить исключительно яблочный, да, можно значит, комбинировать овощные разгрузочные дни. Есть разгрузочный день, который по часам расписан прием элементарно гречневой каши uh -huh. С, не, немного подсоленной без масла. Очень много. И подобрать для себя индивидуально, это не составляет никакой проблемы. При здоровом организме тем более. Uh -huh. А там же получается как? Вот у нас праздники, и, и у детей праздники. И мы, мы вот за целый год хотим наверстать упущенное. Вот и с детьми активно там провести как-то время. И их выгулять. И для себя вроде бы так вот отдохнуть. И получается, что мы немножко, наверное, усердствуем. Тут мы двое суток практически беспробудно там за столом. А потом мы начинаем ходить на каток, мы там посещаем. Горнолыжные какие-нибудь там аттракционы или что-нибудь еще там-там под Киевом. Насколько вот вредно обильный прием пищи и алкоголя, и тут вдруг на тебе санки, лыжи, коньки и так далее? дополнительная нагрузка идет на сердечно- сосудистую систему <клес> чревато повышением артериального давления головными болями плюс как правило испытывается дискомфорт в области верхних отделов живота да? то есть переваривание пищи процесс идет угу. добавляется физическая нагрузка усиливаются обменные процессы естественно если было достаточно еще дозы алкоголя, мы не должны забывать о его действии на головной мозг. Да. То есть нам нужно сколько подождать вот после таких праздничных, mm -hmm. как бы, таких обильных застольей, там, сутки, двое, а потом уже давать какие-то там нагрузки? Ждать не обязательно, обязательно дозировать нагрузки. То есть это час-два пешей прогулки, там те же какие-то санки действительно, но не в один-в два дня, вспоминая то, что мы с нашими детьми не общались в течение полугода угу. активно. А, а голод в, вообще он может как-то навредить нашему организму? Вот мы так вот увлеклись разгрузочными днями, кефирами и яблоками, ну что чувствуем, что что-то уже как-то вот как-то не то. И слабость есть, уже даже санки не можем поднять э, детские. Ну, я категорически против абсолютного голода. Есть разные позиции по этому понятию, но организм должен получать витамины, минералы, пищевые волокна, это естественно. И тем более, если была нагрузка. Достаточно большая. Лишать его на следующие там несколько дней приема пищи это неправильно. Угу. А детское питание оно точно так же, как питание взрослого, резко вообще вот в новогодние праздники меняется. За две недели дети получают такое количество конфет и всего такого какого-то сладкого в подарках и просто там в, просто в виде конфет, что ну как вот как из детей сохранить все-таки уберечь. Ну, это же все в наших руках. Мы же взрослые. Ну, нам же вроде хочется, ну как же праздник, ну вот на тебе апельсинку, там, а раз посыпала. Ну, на же тебе конфетку, а тут раз там покраснела. Ну, что ж такое, ну, вот бабушка же приехала, давай же там чего-нибудь еще там, вот такое. Собираем волю в кулак и не идем на поводу наших любимых деток. Хорошо. Новогодний заканчивается. Мы чувствуем, что новогодние праздники закончились. Мы чувствуем, что все-таки вес набрали. Вот разгрузочные дни нам могут помочь. Или как-то можно по-другому ввести себя в форму. Разгрузочные дни обязательно, физическая нагрузка обязательно, начиная с кардиотренировок, то есть небольшие дозированные физические нагрузки, постепенно увеличивая кратность от да, тренировок, может продолжительность тренировок. Потом извечный женский вопрос, что скоро весна. Так действительно не успеешь оглянуться, и уже весна, поэтому начинаем готовиться к ней с января. Самые распространенные на данный момент вот за последние годы гастроэнтерологические заболевания у современных украинцев. По статистике вырос, выросло количество обострений хронических панкреатитов и острых панкреатитов. То есть э, вся наша пища и алкоголь это реагирует поджелудочная железа. Язвенная болезнь желудка 12-перстной кишки имеет тенденцию к снижению. Мы стали с ней реже сталкиваться, да, у нас лучше получается ее лечить, мы вводим более длительную ремиссию, вот, а с панкреатитами боремся. У угу. а нас в школе все время пугали гастритами. Вот не будешь правильно питаться, будет гастрит. Потом мы поступили в институт, там тоже говорили, вот не будешь там в столовку покупать талоны. Как сейчас с гастритами? Я даже до сих пор не знаю, что такое гастрит на самом деле деле Вот так вот вот все как-то вот говорят, вот, вот будет гастрит. Вот не будешь есть, вот будет гастрит. Не будешь подогревать суп, будет гастрит. Не будешь там это делать, вот будет вот, вот гастрит, гастрит, гастрит. Что такое вообще? Шапку не будешь одевать, будет мельники. Да. Гастрит это воспаление слизистой желудка более 20 лет назад была выявлена одна из причин гастрита, это бактерия хеликобактер пилори, благодаря лечению которой мы действительно сейчас имеем тенденцию к снижению гастритом и язвенной болезни. По режиму питания, естественно, это очень важно, то есть мы должны получать тот же куриный бульон, да, те же супы, почему говорили, вот, кушай суп. Не потому, что это жидкое, и кишечник должен работать. В курином бульоне аминокислоты, которые участвуют в нашем обмене, да. Что еще вам сказать? А, скажите нам, пожалуйста, про... Э насколько сейчас вот хуже стало питание а, украинцев все говорят о том что там нация толстеет что американцы там уже там за 60 по моему у них там лишний вес mm -hmm. россияне там тоже уже начинают догонять американцев а мы вроде бы как-то еще держимся вот. на самом деле деле так газированные напитки, какие-то там фастфуды и так далее и так далее влияет на украинцев и мы начинаем а, весомее выглядеть в глазах окружающих. Ну, о вреде фастфуда и газированных напитков не говорил только ленивый. Дело в том, что мы не должны забывать о том, что есть физические нагрузки, что есть спорт. Поэтому и есть прекрасная украинская кухня, которой больше нужно уделять внимание, и она действительно ничем не хуже. Угу. А давайте составим приблизительное хорошее меню на новогодний стол с точки зрения гастроэнтеролога. А с чего нужно начинать? Мы начинаем обычно все с шампанского. На самом деле, с чего нужно начинать прием пищи за праздничным столом? Я хотел бы просто вот подчеркнуть. Это может быть, кроме того, что это маленькие бутерброды, да, о которых мы говорили mm -hmm. ранее, там, с маслом, действительно, можно с красной икрой, которая является да, с жирами натуральными и обволакивает слизистую оболочку желудка. Это обязательно фрукты, обязательно овощи. Салаты могут быть заправлены постным маслом, кукурузным маслом, зелень в больших количествах. По поводу мяса рекомендованы действительно диетические сорта мяса, которые не такие тяжелые, которые не так заставляют активно и агрессивно работать поджелудочную железу, желчный пузырь и слизи и желудок. Это курица, это индейка, кролик, телятина. Um... Бутерброд с маслом с икрой, там фрукты, салаты, зелень, мясо диетическое. А как же холодцы там наши эти все? Это вот все нужно избегать, получается? В идеальном варианте это все нужно минимизировать. Угу. Вареники украинская кухня. Вы говорили, что неплохо вернуться бы к истокам. Да, неплохо вернуться бы к истокам, но нужно помнить, что горячее тесто. Особенно если оно сдобрено рядышком стоящим бокалом с алкоголем, это очень вредно. А как вот. Э ну, где-то лет пять, наверное, назад активно поднялась волна по поводу того, что там краситель, там какой-то Е, там что-то там еще, там что. Сейчас как-то вот это все стихло на самом деле, и мы перестали, по-моему, или меньше стали обращать внимание на раскладку, вот что содержится в продукте на самом деле. У нас как-то вот это, что это без Генетически модифицированных каких-то объектов, да, это так вот называется, без ГМО. Uh -huh. Вот, и все. А мы уже не обращаем внимания. Насколько сейчас много на рынке Украины, действительно, вот заменителей каких-то добавок, там, входящих в продукты? Ну, действительно, количество достаточно велико. Единственное, что может быть как-то успокаивает, что есть государственные стандарты. Вопрос другой к производителям, насколько они соблюдаются, потому что пищевые добавки, насколько бы они там э, не рассказывали о том, что они вредны, что они действительно вызывают воспалительные процессы и онкопатологию, они стандартизированы, они допущены в той же Европе и Америке, то есть работают с ними, и люди живут, и люди употребляют это в пищу. У нас 21 век в дворе. Я вот обращаю внимание, если, допустим, я покупаю сметану и там написано ТУ, то есть это технические условия, угу. да, то я ее как-то обхожу стороной. А если там написано ДСТУ, да, державный стандарт, то я ее могу покупать. Насколько это верный подход? Ну, то есть, насколько сметана ТУ отличается в худшую сторону от держстандарта? Все зависит от доверия к производителю этот вопрос не к докторам, не к диетологам, это вопрос к нашему. И у нас в супермаркетах появились отделы, где продукты питания стоят, ну, наверное, раза в 3-4 дороже, чем остальная линейка, но там как бы вот экопродукты, вот от фермера, от фермерского, вот все выращенное там экологически чисто. Насколько им можно доверять? Можно ли в современной Украине вырастить экологически чистый картофель экологически чистое мясо, не используя никаких комбикормов с какими-то опять-таки добавками, когда курица растет как на дрожжах там за два месяца, наверное, из цыпленка превращается уже такую в курицу такую, вот. Ну и также и индейка, все диетически мясо про которое вы говорили на самом деле содержит все те э, какие-то вот добавки которые ну не очень полезны для нас ну этот секрет мы наверное с вами никогда не узнаем или узнаем но возможно позже но дело в том что в любом случае это будет эко прилавок это будет обычный холодильник в супермаркете за правило нужно взять Продукт взял в руки, посмотрел состав, посмотрел срок годности, рекомендуемые сроки э, продажи. Да? Если это молочный продукт, он не может храниться 6 месяцев, mm -hmm. молоко не может находиться 12 месяцев, даже упакованное. То есть, э, если вы замечали, есть э, такое молоко, которое, в общем-то, мы увидели, что оно высохло, а не скисло. Была такая ситуация, то есть говорить о том, что там что-то натуральное и что-то живое нет. Если продукты указаны, на упаковке указаны э, сроки годности, если на конец срока годности указано количество живых бактерий, я скажем так, думаю, что э, таким продуктам можно доверять больше. И в завершении. Я слышал, что там к стоматологу нужно обращаться раз в полгода в а, гинекологу там женщину тоже там рекомендую чтобы она обращалась там раз в полгода а, зрение там тоже как-то вот мы там поддерживаем все а, как часто нужно обращаться к гастроэнтерологу для того чтобы просто профилактически приходить к нему на прием а, я не знаю как принимает гастроэнтеролог потому что я за 42 года наверное, ни разу у него не был а, поэтому он проводит там какие-то манипуляции говорит здоров и я ухожу дальше там на год или на полгода как часто нужно к вам приходить если у пациентов не возникает, не у пациентов. если э, не возникает жалоб, со стороны органов пищеварения, то, как правило, не обращаются к гастроэнтерологу. Если имеются хронические заболевания, мы с такими пациентами наблюдаем годами. И они, э, как правило, появляются к нам раз в полгода, действительно, раз в полгода, в момент сезонных обострений, либо каких-то личных э, ситуаций, вы именинов и праздников. Оксана Іванова сьогодні була у нас в студії, доктор гастроентеролог. З наступаючим вас новим годом. Спасибо и вас, вкусного вам новогоднього стола і Рождеством! Спасибо все за До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. Ми обов'язково ще повернемось.